Появилась информация о том, что в Москве продолжается подготовка к смене власти в Чечне, где на пост главы Чечни рассматривается несколько кандидатов. Без, конечно же, без участия орденоносного сынка Рамзана Кадырова, Адама Кадырова. Ну, понятно, что малолетний юноша не может стать главой субъекта федерации, тем более там должность президентская. Вот. Адам Делимханов, главный претендент, ему рекомендовано снизить активность в бизнес-спорах. Ключевыми условиями для новой команды является прозрачность бюджета. Москва вдруг заинтересовалась, куда же деваются деньги, там как в черную дыру в Чечню вкладывали. Полная лояльность Москве, то есть никаких самостоятельных действий и решений, как говорит, никаких колебаний, только вместе с генеральной линией партии можно колебаться. Отказ от кровной мести и территориальных претензий, а также миминизация публичной активности до региональной повестки. То есть не лезть, как вот Кадыров там выступал и рассказывал, кому как жить, в том числе и Москве, как воевать в Украине, в нашей стране, и нам там, и всему миру давал, там, и Байдену грозил, там, и всем остальным. Так вот, Москва ставит условия перед Делимхановым, как основным претендентом на эту должность. Выше собственной задницы не прыгать. То есть региональный уровень, значит, вот общайся там с соседними субъектами и не выступай. Плюс полный аудит расходов действующего руководства. Особенно Москва хочет посмотреть в отношении зарубежной недвижимости Кадырова и его семьи, вывод средств в Арабские Эмираты и Катар. То есть ФСБ там тоже работает. Ну, посмотрим, как это будет проходить. Это, кстати, очень серьезное мероприятие, которое может взорвать Чечню. И Кадыров может вернуться. Кадыров же когда-то был полевым командиром, который воевал против рашистской армии в Чечне и в Первую, и Вторую чеченскую войну. И, кстати, отъебал головы лично на камеру, отъебал головы рашистским солдатам, когда был полевым командиром. А потом ему предложили, такие условия Путин предложил, от которых Кадыров не смог отказаться. И он стал, скажем так, тираном и главным палачом национально-освободительного движения Чечни, Ичкерии, республики Ичкерия. Он же своих же и потопил в крови для того, чтобы получить деньги, которые ему предложил Кремль за вот это вот подавление национально-освободительного движения Ичкерии. Так что это очень интересный момент в Чечне. Если они тронут Кадырова, это может спровоцировать новое вооруженное противостояние. А тогда взорвется весь Кавказ. Между Кремлем и главой Чечни Рамзаном Кадыровым появилась напряженность, а все из-за попытки Рамзана передать власть своему сыну 17-летнему Адаму Кадырову. Об этом пишут важные истории ВЧК ОГПУ. По данным каналов, Рамзан Кадыров разрабатывает план, который бы позволил вывести семью и имущество в одну из ближневосточных стран. По словам одного из собеседников ВЧК ОГПУ, лично видевшего Кадырова на прошлой неделе, состояние его здоровья вызывает серьезные опасения. Источник утверждает, что глава Чечни в скором времени не сможет исполнять свои обязанности даже частично. Как утверждается в ходе неформальной беседы с президентом Владимиром Путиным, а она якобы состоялась в августе 2024 года, Кадыров высказал пожелание, чтобы его сын стал следующим главой республики. В ответ он получил отказ. После этого, по информации источников, чеченский лидер начал вести закрытые переговоры с руководством Катара. За месяц до встречи с Путиным он принимал у себя посла этой страны, а сейчас, как утверждается, двое его ближайших соратников находятся в Катаре. За последний месяц 17-летний Адам Кадыров стал куратором МВД Чеченской Республики, получил несколько государственных наград, а также нагрудный знак ОМОН Ахмат Грозный и удостоверение члена Арабского арбитражного суда. Особое внимание к фигуре Кадырова-младшего возникло после того, как в 2023 году он попал в центр скандала, избив в СИЗО Грозного обвиняемого в сожжении Корана Никиту Журавеля. Этот инцидент стал отправной точкой для серии награждений.
Кроме того, с 15 лет Адам Кадыров возглавляет службу безопасности своего отца, а в 2023 году был назначен куратором созданного в Чечне батальона Минобороны России. Он также курирует батальон имени шейха Мансура и Российский университет спецназа в Гудермесе, где проходят подготовку так называемые добровольцы для войны против Украины.